Антраль. Для здоровья печенки это пешлунковые залузы. Антраль. Нам придется повышать планку для более высоких там, Владимир или проведения Владимир... операции, Владимир как Владимир... Владимир Сказал, что по центру принятия решение. Я бы на всякий случай кивлянам посоветовал покинуть бы покинуть. Ну, короткий комментарий. Ну Так, Васильевич, он уже давно покинул. Уже сегодня обсуждали, что американцы готовят противоядие, как бы. Что ж, как бачите, и цього тижня не обошлось без циничных и брехливых заяв руперів Бункерного, а також без погроз президенту Украины. Я из того света тебя буду презирать. Ты позор моего народа. Ты м***, которая предала все то, за что погибали поколения моего народа. И, до речі, без новой порции нытья окупантів, які продовжують викривати всю правду про Путінську армію. Здесь нас отправляют на верную смерть. Мы просим помощи, так как наше командование хочет нас убить, как я считаю, потому что ни один человек, кого они туда отправляют, не дошел. Все 200. Я Олег Бынной, Марток, зам командир взвода, командир отделения. Меня хотели обнулить из-за того, что мои ребята не смогли пройти дальше. Там убой, там просто убой идет. По какой причине клиент до сих пор не дает показания? Очень простой вопрос. Что это? Если это не дискредитация Российской Федерации и не дискредитация Российских вооруженных сил, то що считать таковими? Знаю, знаю від усіх них, тобто і від окупантів, і від цих кремлівських щурів вас вже, мабуть, теж нудить. Але погодьтеся, ми маємо продовжувати руйнувати фейки Кремля. Бо рупери бункерного теж не зупиняються, і всіма силами намагаються спотворювати правду. Але що ще гірше, так це те, що вони дуже хочуть зробити так, щоб західний світ клюнув на їхні нікчемні балачки в студіях і перестав нас з вами підтримувати. Дай Идет до раздела украины ну наверняка ведь поляки быстренько вспомнят про восточный Крест или как теперь это стало модно называть мало польша если мы возьмем на себя основную ответственность э, за ну как они там у себя говорят раздел польши то поляки э, изобразят крокодиловую э, слезу размером с озера байкау Скажем всему миру, что у нас просто нет другого выхода. Что мы обязаны навести порядок, иначе это будет махновщина. Они это, кстати, слово прекрасно знают. Прекрасно. Да? Поэтому мы вот войдем. да, Но только после того, как всю ответственность до последней капельки сложат на нас. Потому что, что бы они ни говорили, но участие в разделе Чехословакии больше и кается до сих пор. И вот, приміром, кубка Путинских посипак собралась, а чтобы як саме. как помститеся на начебто удар Украины по місту Таганрогу. Удар по Таганрогу э, ракетами Атака. Мы сразу шесть штук. Понимали, что раки, против, будут ракеты сбивать, использовали блок-2 в кассетном исполнении. И мы видим фрагменты, которые лежат да. на земле. Это говорит о том, что суббоеприпаса в зависимости от модификации, там более 900, рассыпаются и встают на боевой взвод, скажем так, за счет вращения в воздухе, и засыпают территорию, поэтому это страшное оружие, и они э, провоцируют нас. И вот здесь получилось так, что мы сейчас будем... Мы, мы готовы так. Сейчас, Владимир Владимирович, я хочу сказать, что э, это как с лекарством. Нельзя прервать. Вот ты, когда начинаешь прием антибиотиков, если ты нарушил цикл, Идет привыкание, Согласен. и тебе нужно на этап Согласен. поднимать выше. А Орешников, прием Орешников, пять дней подряд. Нам нужно было, вне зависимости от действий вируса, нам нужно было прорабатывать Абсолютно эту историю. Согласен. Потому что мы, мы видим, как они действуют. И не исключено, что сейчас это либо не вызовет эффект, либо нам придется повышать планку для более высоких, Владимир или проведения операции, Владимир как это Владимир сказал что по центру принятия решение. Я бы на всякий случай киевлянам посоветовал покинуть бы. Ну, короткий коментар, нічого нуждавно покине. Уже сьогодні обсуждали, що американці готують противоядія, якби о знову на арені брязкання зброєю з'явився той орешник. Бачите, як біснується? Розуміють же, що чим більше таких атак буде, тим менше у росіян буде можливостей нарощувати свою військову потужність. Я нагадаю, раптом пропустили на фоні безкінечного потоку новин та інформації, що несуться з різних телеграм-каналів та змі. Так от у Таганрозі Ростовської області на болотах на цьому тижні, а саме 11 грудня, було гучно. Було атаковано авіаремонтний завод. А місцеві жителі стверджували, що атаковано навіть Таганрозький авіаційний науково-технічний комплекс імені Берієва. А у соціальних мережах з'явилося навіть ось таке відео. Брат, зараз не можна. Тим часом Соловйова злетів з котушок ні не через цю атаку, а через президента України Володимира Зеленського. І, як завжди, в традиційній йому бридкій манері прямо в ефірі звернувся до Зеленського. Слушай, Зеленський, я, як єврей скажу тобі, давно сушившому обряд пришивання, ти в чувства Ні, Я знаю, що ти м вже скільки разів заказував моє устранів. Я знаю, как ты в кокаиновом угаре там своей ручонкой бился и ноздрёй нюхал, и никак не мог понять, почему меня до сих пор не могут ликвидировать. Это ничего не изменит, понимаешь? Я из того света тебя буду презирать. Ты позор моего народа. Ты которая предала все то, за что погибали поколения моего народа. Як вам така словесна діарея? Напишіть у коментарях. Ну а я ж поїхала далі, тому що горіло і вибухало на цьому тижні, а саме з четверга на п'ятницю і на складі в Новосибірську. займання поширилося на площу 5 тисяч квадратних метрів. А у будівлі частково обвалився дах. Було красиво, як бачите, на кадрах. Ну а на боротьбу з вогнем кинули 98 пожежників. Та 30 одиниць техніки. Зокрема, для розвідки залучили навіть безпілотники, а для безперебійного постачання води пожежний поезд. Далі і далі ж перекидається вогонь? Завод. Керівники МНС Росії намагалися завадити поширенню вогню на два адміністративні корпуси прибудованих до будівлі, та не дуже вдавалося. Але ж про це посіпаки диктатора мовчать. От іначе води в рота набрали, коли йдеться про путінську армію, чи вірніше про те, що там насправді зараз відбувається, та й взагалі на фронті в окупантів. А там дивіться, як все за планом. Я не очікував, що ну. будут мясные штурмы что людей будут отправлять по минному полю бежать что командиры будут продавать своих ребят что будут обнулять и, и что даже на полигоне каждые три дня будет умирать кто-то да с полигона привозят на линию фронта уже всех выгружают и прям сразу же с корабля на бал а выгружая привозят в чем это грузовик грузовик есть только путь. И нет никакого смысла. Люди пили мочу по три дня. А командир себе заказывал боржоми. Чтобы вы правильно понимали, мы, в принципе, никогда не стояли нигде и не сидели. То есть нас привозят, мы идем в атаку. И вот идет пять человек группа. Они погибают, идет следующая группа, пять человек. Из этого же грузовика. Да, из этого же грузовика, той же самой тропинкой, той же самой дорожкой. Они погибают ровно там же. Идет следующая пятерка. И вот так каждые 10 минут отправляется новая группа. Эти люди также отправляют всех туда на убой. Без разницы, рации есть у нас или нет. Приказ идти вперед и никаких откатов вам нету. Также я хочу сказать то, что мы не укрываемся от воинской службы. Полон сил был бы я и мог бы двигаться, я бы двигался, но здесь это просто невозможно. Здесь нас отправляет, наверное, смерть. Мы просим помощи, так как наше командование хочет нас убить, как я считаю, потому что ни один человек, кого они туда отправляют, не дошел. Все 200. Я Олег поженой, Марток, зам, командир взвода, командир отделения. Меня хотели обнулить из-за того, что мои ребята не смогли пройти дальше. Там убой. Там просто убой. Да. Мы не скрываемся от, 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 от служения в армии, вот, а спасаем свою жизнь от своей же. Просим помощи. Вот переводили им деньги вот. За сохранение нашей жизни. За сохранение нашей жизни. Вот. Они все, короче, приняли. Вот. Есть видео, доказательства. Вот. И, как бы, скриншоты. Все. Да, вы видите теперь. Я военный служащий по контракту 144-й дивизии часть 91-704 позывной мой глух нахожусь в роте во второй роте вот. на данный момент нахожусь, нахожусь в зоне боевых действий, где неоднократно я слышал по что командир Ронин и командир Сирота заставляли других военнослужащих убивать своих же, потому что туда, куда они гонят, там просто не пройти, там просто гибнут ребята. В данный момент мы обращаемся ко всем властям, <свистит> военную прокуратуру, президенту, министру обороны, принять какие-то меры, чтобы, может быть, это видео дойдет до всех и что-то изменится. Но здесь пацаны просто гибнут, за что гибнут, непонятно ни артиллерии, ни, никакой поддержки нет, ни еды, ничего вообще. Когда говорят, что э, военблогер в нашей действительности это что-то с чем-то, и зачастую этими <coughs> гражданами должна заниматься военная контрразведка, как минимум, то многие начинают э, в модели полиграф-полиграф Чешарикова. Напрасно вы их прекрасным ругаете. Они о людях заботятся. Отсюда у меня вопрос. Очень простой. К соответствующим структурам. По какой причине клиент до сих пор не дает показания? Очень простой вопрос. Что это? Если это не дискредитация Российской Федерации и не дискредитация российских вооруженных сил – то что считать таковыми? Самое главное, что когда вот это все выльется на Запад, а я еще раз говорю, там очень внимательно отсматривают то, что происходит в российском информационном пространстве. Там, между прочим, отдельных блогеров цитировали даже в ООН, где поливали Россию грязью. И блогеры считают это своим главным достижением. Нас узнали, то есть у них даже мозгов не хватает понять, что вас используют как оружие, вернее не вас, а вашу дурь, если это дурь, конечно. Повторяю, вот в этом должны разбираться правоохранительные органы, в данном конкретном случае военная контрразведка. Або ось ще. Таке, знаєте, теж дуже цікаве відео маю. Тут вже крик душі російської волонтерки. Тому далі, без комментариев. дивимося. Мы с вами обычные люди, да, которые проходим и Крым, и Рим. Э, 150 тысяч собираем на... До... Пока-пока, немножко спрячусь. Э, Всем миром, все переживаем, все плачем. Эти люди здесь живут. И вообще им все равно, где война, что война, кто тут в госпитале в 20 километрах от них. За ...метров. Поверните направо на Минское шоссе. Вормолей лежит в гинекологическом отделении. Все битком. Все очень тяжелые. Здесь еще нашему глазу можно посмотреть что-то. Ну и то не факт. Как можно посмотреть, что то вот за вот этим вот забором в 7 метров что там такой, это все там вот эта частная территория. Можете да, себе представить. Ну, тут все такие вот заборы. Ну тут еще просто обычные мы смертные можем проехать, хоть на забор посмотреть. Сейчас будем въезжать, где этот сам поселок. Ну, ну и вот он, как, короче, вот этот вот поселок, вот тут вот. А сады называются сады Майндорфа. Вот здесь вот не более. Ну, с чем-то, наверное, коттеджей. Вот. Все тут охраняют ФСБшники. ФСОшники. Или ФСОшники. Короче, вот там за этим вот забором находится Нет, 100 домов. Это не здесь. Здесь это с этой стороны шлагбаум, ну, да, и с той стороны. с той стороны. Он просто очень огромный. Вот. Ну посмотрите. Для интереса, сколько на дзене стоит там коттеджи и что там вообще происходит. Ну и вот она, эта знаменитая Барвиха. Ібн Рубльовка, так що кому війна, а хто прячеться от за закимі заборами? Говорити про російську пропаганду можна багато, але найабсурдніше і найцинічніше, що я побачила на цьому тижні, так це те, що росіяни навіть дитячі садочки зараз перетворюють на осередки своєї нікчемної пропаганди. Подивіться, як цього разу вони пробили дно. <паспоріг> Здравствуйте, ребятки! Партизаны мне сообщили, что вы приготовили для наших солдат подарки. Солдат! Вот я и пришел, чтобы собрать их и отнести им в лес. Чтобы им было весело, Вот немножечко кладите все сюда. Я кладите, я все им передам. А тепер увага. Весь цей татар абсурду, який ви щойно побачили, відбувся у дитячому садку Берізка у місті Калтан Кемеровської області 10 грудня. Там, вочевидь, хворі на всю голову дорослі провели дітям новий рік на фронті, присвячений 80-річчю перемоги у великій вітчизняній війні. Дітей привітав дід Мороз в образі партизана. А замість подарунків він приніс дітям хліб. І просто цукор, щоб начебто показати вихованцям, які частування були під час війни на фронті. А вийшло насправді вкотре показати, яка ж нікчемна вся ця Російська Федерація. Бо коли мільйони українських дітей щодня ховаються від російських ракет та дронів, ці недолюди на болотах влаштовують театралізовані дійства, щоб перенести дітей у війну. У мене на цьому все. Вы же напишите в комментариях, что думаете с этого привода. И так, не стримуйте себя. себе. Вот эти шутки закончились. Мы теперь не как европейцы. Нет, спасибо. Нет. У нас теперь появилось окно возможностей, которого совсем не было в мирное время. Парадокс? Парадокс. Ничего нового цивилизация нам не дала. Цивилизация вообще большая специалистка, обманывать людей. Она обещает человеку счастье, но счастья у нее самой нет, поэтому она дать его не может. Вместо счастья дает человеку холодильник и микроволновую печку. Говорит, да спасибо, хорошо, а счастье где? У меня нету, возьми это и уходи. Вот мы и взяли у, у цивилизации микроволновую печку, мобильный телефон, лифт для облегчения подъема на шестой этаж. А счастья как не было, так и нету, потому что она не даст нам счастья. У цивилизации его нет. Она врет. И врут те, которые говорят нам, что наука даст нам счастье. Шиш не даст никогда, это не ее функция. Поэтому все по-старому нужно в этом ділі решать, По дедовски якщо душа болить, молись. Якщо молиться не умеешь, трудись. І жди мене, і я вернусь, тільки дуже жди. А я ж нагадую: дякую, що дивитеся. Підписуйтеся на канал і залишайте свої вподобайки. З вами була я, Інна Набок. Бережіть себе, бережіть Україну, донатьте на наші сили оборони. І обов'язково побачимось.